Биеннале, студия Верона. Здесь предоставлен наш экземпляр камина из нашего модельного ряда, который сделан из испанского камня кремомарфа. Вот это камин адаптируется под электротопка, биотопку, куда угодно. Выглядит как мебель. Можно поближе подойти посмотреть. Вот эксклюзивная резьба, которая выполнена рукой мастера. То есть он тоненький, можно представить его где угодно, в кабинете, в квартире, то есть в любом месте. Приезжайте в Биеннале, в студию Верону, посмотрите, потрогайте, прикоснитесь к истории, к красоте, а также можете приобрести. Обращайтесь.